Всем здорово. Чё, сегодня у нас уже вторник, 30 июля. Получается, выходные, там в субботу поработал, съездил там на Увильды, там сям увез, там, поработал. Вчера тоже работал, ничего не снимал, так как вообще не планировал. Ну, понедельник там у меня запланированный был, но выходные не планировал. Воскресенье чисто домашний день. Отдохнул с семьей, повалялись дома. Потому что погода вообще нормальная не было. Вот она только вчера началась, под вечер. А так то дождик, то еще что не крапает. Ну, с маленьким ребенком не особо погуляешь в такую погоду. Сегодня едем в город Бакал, в горы, в Уральские. Сейчас вот прогреваюсь, едем на погрузку, на металлбазу. Там повезем сетку какую-то. Сегодня возвращаемся и завтра еще едем грузиться на Нефтеюганск. Так что контент будет, ролики будут. Суету по городу, я говорю, там с грузчиками там-сям, короче. Ну, неудобно снимать как-то, и их стеснять там. А на Увильды что-то как-то так спонтанно человек позвонил, убежал, уехал. Даже Снимать особо нечего было. Что там, дождь идет и идет. Приехал, выгрузился, уехал. Все. Сегодня, я думаю, интересно будет, потому что загрузка всегда там у них с очередями, с простоем. Ну, у меня как бы почасовая, но с третьего часа. Ну, то есть после второго часа идет почасовая. Это только на загрузку. Потому что на выгрузке они сказали, мы быстро выгрузим. Ну, а так тоже заложено все. На выгрузку 2 часа. Так что что, сейчас прогреваюсь и выезжаю. Минут 20 мне ехать до загрузки. Так что всем приятного просмотра. И погнали работать. Короче, что-то такое ощущение, как будто у нас лето кончилось, блин. Обычно в мое день рождения как бы жара всегда. Ну, не всегда, но большинство. 4 августа у меня день рождения, да, не сказал. Мой день рождения всегда, ну, тепло, всегда мы что-то где-то отдыхаем. Камень валяется. Всегда вот, ну, в том году жарко было, но гремел дождь, но вроде так он не пошел, я не помню. Вроде не было дождя, да. Где-то в городе был, но на базе, где мы отдыхали, там не было. Вот тоже сейчас думаю, если с Нефтеюганска, там, у меня 2 числа выгрузка. В принципе, я думаю, 3-го я дома буду, если там без простоев. А кто? Максимка. Здорово. То Максимка там у нас сутки простоял. Так что все возможно. Ну, даже если я 4-го приеду, все равно я не планировал праздновать 4-го, потому что все работают. В воскресенье, казалось бы, все должны отдыхать. Но у меня все знакомые, все родственники работают 2-2. Да, кстати, вот у нас сколько уже, ну, такого крупного дождя не было. Ну, дня 2, наверное. А вот тут вот на машиностроителе кто-то мне даже в комментариях писал, что типа там по машинке у вас капец. Да, капец полный. Я там как бы проехал вчера или позавчера первый раз. Вчера, по-моему, я первый раз здесь проехал. Обычно я все через Новороссийскую, через Дзержинского ездил. Ну вот. Масштабы как бы. Там люди просто, ну, решетка радиатора там прям гребут, едут. Не знаю, не помню, что всегда вот в этом месте, даже там, когда хорошие ливни проходили, я не помню, что здесь когда-то была лужа. И вот на энергетиков тоже вот с машиностроителей сворачиваешь, там вообще, там в подъезды вода зашла, короче, у людей на Кронштадтской. И вот это, как она называется, эта остановка, техникум, где Курятник. Вот там тоже сейчас лужа огроменная, короче. Ну там она всегда была, но уже, говорю, столько дней, как бы нет дождя. Вот даже тут из ливневки вода хреначит. Ну то есть все переполнено. У меня у родителей вчера приезжали в баню, там не баню. Ой, что тут пробка.
Да, надо было по Новороссийской ехать. Не посмотрел. Думал, уже все кончилось. У родителей все ямы полные. На поселок заезжаешь, все со шлангами, все выкачивают. Ну, короче, нормально так Челябу залило. Чтобы понимали, даже сельский туалет весь в воде. Хотя особо им никто не пользуется, то есть он так, редко очень. Ливневка вроде типа как бы справляется, но вот я вчера ехал, также вот она сюда сливалась, а оттуда вытекало. Все переполнено, абсолютно все. Ну, понятное дело, сейчас там, многие винят правительство там города, да. Но это же не правительство города виновато. Как они могут количество осадков уменьшить? Так-то по факту. Блин. Ненавижу эти кольца, у нас такие не очень. О, спасибо, Гранта. От души прям. Меня чуть не зарезал. Так, еще надо сегодня бы приехать с рейса и вот это всю суету убрать. Кстати, вот Рома мне посоветовал, когда с севера возвращался, на эвакуаторе на Вольве работает, с баками беду. То, что не химия там на баках остается, вот, на некачественных мойках. И, кто бодяжит там сильно, короче, либо там еще очень много, алюминий реагирует на это все. А вот это типа очищает эту химию, и все, и потом он как новенький блестит. Но попробуем сегодня. Ну и в салоне надо все помыть, тут прибрать, как бы в рейс ехать грязно. Говорю, вчера с грузчиками ездил. И надо, наверное, еще пришли мне туманки. Макс привез мне. От души тебе, Макс. С Нижнего мне привез. Надо сегодня их промазать и, наверное, поставить. Посмотрим, если мы успеем сегодня, там не поздно вернемся, то поставлю. Нет, так потом поставлю после рейса. Вот она, видите, здесь вот все как бы в лужах. Я говорю, вчера проехал по вот этой луже, из нее выехал, и, видимо, настолько там, глушитель-то самая низкая точка же, и, видимо, вот в него вода попала. Я на газ давлю, а у меня просто такое облако там. Но это не дым, а какая-то пыль такая черная. Может и дым. Сажу, короче, всю с глушителя выбило. Там так я домынул, но я еще так хорошо стартанул, потому что там надо было хорошо стартануть. Там такое облако было. Блин, время 9:30. Вы че, ребята, копейские? Так поздно выезжаете, блин, на работу? Санечка, помнишь, здесь работали? Это получается, что я светофор на ЖБИ проехал, и все, и пробки не стало. Че к чему, че стояли? Хрен его знает. И вот что-то, походу, это просто у меня на районе такая погода. А здесь-то вообще, вон, красотища. Все, я вроде долетел. Больше нигде вроде не стоял. Металлобаза. Производственная 8. Давай, езжай. Там нет никого, не бойся. Я надеюсь, это все не сюда. По идее, так-то запускают, если все нормально с пропусками. Тут встанем. У меня как бы уже все готово, и доверенности, пропуски, все у меня есть. Сюда! Все, пойдем оформляться. Заехали. Там пропуск выпишет, там что-то там. Туда зачем-то в ВТК заведи. Никогда не понимал. Крест, тормози. Успокойся. Заказал себе крестик, кстати. Красивенький. Зачем это вот эта суета лишняя постоянно?
там заедить тут. Нет бы все в одном месте сразу отдать, там права отметиться, машину зарегистрировать, а потом уже документы там получать идешь. Нельзя вот все сразу в одном месте сделать. Ну, видимо, нельзя. Человек тоже там стоит. Ну, человек из кабинета выходит, я захожу. Он... И, мне девчонки говорят, типа, выйди, пока, говорит, еще, типа, не запускаем. Я выхожу, и так, короче, 2 раза у меня получилось. Выхожу на 2-й раз, и он прется. Я говорю, ты что, куда идешь-то? Ну, в казах, короче, обрусевший казах. Не прям, не... Русский, короче, в казахстанский. Вот так скажем. В Казахстане живет. Это я уже по разговору понял. И все, и он прется. Я говорю, что ты, говорю, идешь-то, говорю, ты не видишь, я говорю, остался здесь. А кто тебя знает? Я говорю, вообще-то за мной, говорю, занимали, говорю, ты вообще, говорю, вне очереди за мной что-то встал. Я ж тебя спросил. Я говорю, я что-то даже не слышал. Он такой, в смысле? Я говорю, в прямом. Я говорю, я не услышал. Так, что, склады 7, а мне надо 8. Сейчас посмотрим здесь, что тут. Я сюда заехал, мне сюда. И как мне, что? Сюда тоже на очередь вставать? Или в ту колейку? Как это сделать? Ладно, сейчас спросим, сходим. Как бы тут-то понятно, тут они все вдаль вот встают, которых я проехал. А вот эти что встали? Блин, не дай бог я сейчас здесь зависну. Так не хочется вообще. Короче, вот женщинам доверять вообще нельзя. Спроси уже, говорю, какой склад? 8. Я говорю, заезд оттуда? Она говорит, да. Приезжаю туда, отстоял очередь, не почти всю там, половину. Мужик подошел, я так понял, бригадир, короче. Он говорит, а что ты здесь стоишь? Езжай, ты, говорит, туда, там заезд, говорит, с 3-го склада, говорит, можно на 8 попасть. Я такой, а я что, говорю, знал, что ли? А что тут, каждый день, говорю, что ли? Все, сейчас. Ни очереди, никого здесь нету. Конечно, там все на 10-й, там 9-й, 6-й, 7-й склад, а тут мне надо 8-й. А он, получается, сквозной вот такой склад. И, короче, ни хрена вот так не видно никогда, когда заезжаешь. Че вот там? Нормально, ненормально. Солнце светит, ни хрена не видно. Вы что-нибудь видите? Я ничего не вижу. Нормально. И, короче, он сквозной, и получается, вот есть вот такие вот сделали еще для них, чтобы заезжать можно было. Сейчас 2 пачки мне загрузят. И поедем. Весу где-то тонна 2 будет. Не прям воздух и не прям тяжело. Насколько далеко вот заезжать? Вы знаете? Я тоже не знаю. Сколько он уже выезжает? На желтой Вольве. И что мне делать? Пойду тогда откроюсь. Что, загрузился? 3 пачки. Эти по 700, та 500. 2 тонны где-то приблизительно. Все, что, документы я получил. ТК проверили. Да ё-моё. Вот так. Вот ТК проверили, все четко. Все посчитали. Все.
Поехали. Покушаем и поедем. Кишка что-то уже кричит. Да. Казахов здесь очень много. Очень много. Залечу-ка я пообедать, короче. Время-то уже час. А мы не ели. Кафе Круиз. Бомбовое. А по Чебаркуле там тоже пельмени делают домашние, тоже бомбовые. Но я что-то уже не могу. Да и что-то не хочется пельмени. Ну как бы хочется, как бы и не хочется. Я вообще на пельмени, короче, слаб. Люблю пельмени. Вот получается с правой стороны на Уфу и с левой стороны на Уфу. Эти две кафешки. Да ты отстал, блядь. То он обгонит меня и сразу уйдет на кафешку, то еще что-нибудь, то здесь вылезет. Че за отмороза какой-то северный. Вон тоже где-то я его видел. А, в Москве он с прицепом ездит. Пару раз я видел наш Челябинский. Оп. Че, все, кто смотрит, всем приятного аппетита. Кто кушает, точнее. Я пошел обедать. Газанул. Вот это я поел. Первое, второе и сочный. И все. И Андрей Иванович уже не может педалировать. Да ладно, сейчас 20-30 километров и все разойдется, и все опять нормально. Буду хасанить. Что-то такая туча серьезная, походу, идет. Ну так-то обещали вроде сегодня вечером дождик. Ну посмотрим. Да, нормально тут изменилось все. Че, я последний раз, наверное, перед майскими здесь ездил в сторону Москвы. Больше я сюда не гонял. О-о-о. Мы вот так вот сделаем. Скоро будем по двухполосочке уже кататься. Я надеюсь. Вот такие вот ребята у нас по горам ездят. Еще один навстречу идет. И еще одного я обогнал. Спасибо, мужики, хорошо, дорожка. Будь сложности запчасти. Давайте, дуже удачи. 912. Парни, не габариты, это первый идет. Что-то у меня муфта, короче, не работает. Под самый там уже под 100 градусов нагревается, включается. Радиатор я помыл. Сейчас в Бакал приеду, пока выгружать будут. Поменяю муфту, у меня есть с собой новая. Да, груз толкает. Без газа иду. Златоуст. Всем привет, тут Златоуст. Не, ну вот это, конечно, вид вообще бомбовый. Сейчас. Вниз. А потом вверх все. Да. Не, я люблю по Уралу кататься, когда движухи нет. Мне нравится. О, что, я один сейчас в Оренгу заберусь. Благодаря негабаритам. ДТП. Вот тут где-то недалеко прям.
Ждем. Ой-ой-ой. Ну, вроде все живы, я так понимаю. Вскользь прошло. Ну, тоже мало приятного. 2 тачки в тотал получается. Да. Хреново. Город Сатка. До Бакала 26 километров. Дорогу положили, охренеть. Я давно здесь не был. Последний раз я был здесь перед Новым годом. Я не помню, что здесь была дорога, потому что здесь все засыпано было снегом. Так что не могу ничего сказать, какие тут дороги были. Всем, кто с Сатки, с Бакала, всем привет. Да вообще, в принципе, кто с горных местностей Челябинской области, всем привет. Кто смотрит. Я думаю, вас немало. Кстати, казалось бы, да, город, который там, ну, металлургический, так по факту там еще комбинат у них стоит за городом. Но сюда много приезжают с детьми. Здесь вот у них речка большая, Сатка. Там вон типа аквапарка. А вот тут вон замок. Там типа Диснейленда. Ну, что-то типа подобное. Я не знаю, я там ни разу не был. Но я думаю, с дочерью там надо будет побывать как-нибудь, когда она подрастет уже. И вот такие тут горы. Косогоры. Тещины языки. Я помню, зимой здесь жопа не пригружена была. Еле залез в этот тещин язык. Ну, блин, для кого-то это, конечно, фигня. По такому асфальту. И он мне сейчас вообще не страшен. А когда вот непогода тут на Урале, то туда веселье. Иногда пробки здесь объезжаем через Сатку на Бакал. Из Бакала там уходим сразу на Пятерку уже. Вон сколько камней тут. Сатка 266. Не, очень красивая природа здесь. Люблю реки в горах. Это вообще что-то с чем-то. Такие пейзажи красивые. Вон там у них типа дамба, что ли, плотина какая-то. Будет время на обратке. Заскочу. Покажу, засниму. Но я думаю, надо будет в сервис закатиться сегодня, наверное. Что-то подвывает сзади. А что, либо подвесной, но не редуктор. Редуктор так не подвывает. Либо надо подтянуть хвостовик. Сейчас выгружусь, буду звонить в сервис. Потому что сам я не успею уже. Хотя бы просто тачку оставить там. Завтра пацаны с утра придут, разберут, посмотрят там, продиагностят все. А я запчастюрки привезу, починимся и поеду грузиться. Там, в принципе, мне до вечера можно закидаться. Блин. А что знак тогда лежачего? Я уже приготовился тормозить. Так, нам налево. Нам налево. Опа, опа. Сейчас тоже такая дорожка будет вверх-вниз, вверх-вниз, вверх-вниз. И, кстати, что-то греется правая ступица. Возможно, это подшипник. Возможно. Потому что греется прям сильно. Так что сейчас доеду. Осталось 18 километров до выгрузки.
Наберу, узнаю. Че, все, раскидался. Ничего не снимал, потому что надо было через бок. Ну, можно было через жопу, но через бок быстрее. Я открыл бок быстренько. И дождь пошел. Они раскидали. И быстренько зачехлился и поехал домой. Все, сервак позвонил. Завтра в 9 ждут меня. Спасибо пацанам. Всегда выручают. Всегда. Когда срочно надо, всегда выручат. Ну, опять же, иногда приходится подождать. Бывает там у них кто-нибудь займет подъемник 6-метровый и все, а он у них один. Так-то на 4-шку, 3-шку там места имеются вроде. Сейчас что, все, в сторону дома. Сейчас заеду в Магнит, водички возьму. И поскочим дальше. Ну чё, я дома? Две татарские песни, я дома. Чё, всем спасибо за просмотр. Вот такой вот видосик. Продолжение будет все в следующем ролике. Ремонт, загрузка и поездка в Нефтеюганск. Так что, чё, вот такой вот видосик получился. Коротенький, наверное. Не знаю даже, насколько там он короткий или длинный. Всех обнял, всех приподнял на телегу, на канал. Всю суету, как вы любите. Так что давайте, всех обнял, приподнял еще раз. Всем пока-пока.